Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие любимые зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. О чем вы скоро узнаете, что увидите, что услышите, что по-настоящему вас удивит. Загадайте, пожалуйста, на себя. Загадайте свои временные рамки, и пусть нужная и важная информация вам откроется прямо сейчас. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Ничего себе! Какие у вас тут знаки повыходили. Совсем скоро, вот прям в начале того срока, который вы загадали, тех временных рамок, вам откроется, ну буквально, да, от первоисточника узнаете и услышите, и даже визуально увидите, как какие-то люди вас действительно по-настоящему прям шарахаются, боятся, крестятся в вашем присутствии, либо, не знаю, там солью себя посыпают, водичкой святой обливают. Ну вот буквально у них какой-то панический страх перед вами. И они, ну вот белые, как эти простыни, да, и трясутся, как осиновые листочки. И вот как-то от вас дальше идут. Ну, вплоть до того, что даже будут кричать, что не подходи к нам. Вот боятся, да, они вас боятся. Не знаю, кто, не могу сказать, кто, но вот кто-то распространил про вас слух, что вас вот нельзя трогать, задевать. И кто про вас плохо говорит, кто плохо вам делает и даже плохо о вас думает, получает какую-то моментальную карму. Подумайте, кто это мог сделать, что у вас такое происходило, что вот пошел такой слушок, да, пошли такие сплетни по поводу вас. И те, кто негативно на вас был настроен, те, кто желал вам вреда, до них этот слух дошел, до них дошла эта информация. И они буквально от вас шарахаются, они буквально держатся где-то вот на расстоянии нескольких метров от вас, да, потому что боятся, что за их помыслы, за их разговоры, за их планы им прилетит. Вот настолько боятся. Это и смешно, и грешно, и все-таки правда. Вот люди сами себя и выявят. Вы четко будете представлять, с кем вы имеете дело. Либо четко будете понимать, кто ваш настоящий недоброжелатель, кто желает вам наихудшего. Потому что люди, понятно, да, хороший человек, умный человек не будет никому желать вреда. А всякие вот такие вот мусорные отбросы, да, негативщики, недоброжелатели, вот они не умные и недобрые. И обычно такие люди, они действительно способны на страшные вещи, но и сами очень боязливые, трусливые. Да? Вот смелый человек, нормальный, да, адекватный, если что-то не устраивает, подойдет и поговорит, обсудит. Да? А вот такие мелкие пакостники, они обычно действуют из-под тишка. Вот. И они очень трусливые и пугливые. Открыто они не могут говорить о том, что им что-то не нравится. Вот, они начнут вас бояться. И это не один человек. Здесь вообще 4 человека показано на самом деле. 2 из них точно женщины. Вот прям точно женщины. И для вас это будет таким шоком. Вы скажете, ничего себе, да? Вот это сплетни, вот это да, вот эта информация пошла, открылась. Очень удивительно и очень, кстати, полезно. Да? Ваше окружение от дураков, от злобных негативщиков очистится. Вот в прямом смысле слова. Дальше, мои хорошие. Вот здесь показано, что вы узнаете о каких-то возможностях, возможности о себе заявить, возможности хорошо заработать, карьерно вырасти, устроиться на очень высокооплачиваемую работу, да, в хороший коллектив. Вот мне идут возможности, и вы про них узнаете. И вы узнаете в числе первых. Да? А кто первый узнал, у того и как бы путь свободен.
вы можете налегке, не откладывая в долгий ящик, пойти и, например, заявить, что вам это интересно, да, отправить свое резюме, либо отнести, приобщиться к какому-то делу, да, либо к какому-то виду бизнеса, поговорить с начальником по поводу вакансии, да, которая вот будет объявлена. Пока еще не объявили, да, вы просто подходите и говорите: вот я у вас давно работаю, я хочу занять вот вакансию. Я достойный сотрудник, вы меня хорошо знаете, у меня репутация, у меня опыт, у меня квалификация. То есть вы между собой поговорите, и, возможно, да, вот прямым переводом вы сможете занять более высокую должность. Либо вы направите свое резюме, и, например, там HR ознакомится с вашим резюме и скажет: ой, ну мы тогда искать никого не будем, да, вот у нас, пожалуйста, прекрасный кандидат, идеально нам подходит, почему бы и нет. Ну и то же самое вот с бизнесом, с какими-то заработками. А вот кто первый, да, вкладывается, кто первый этим начинает заниматься, те как бы и сливки снимают. Возможности классные. У каждого, конечно, своя возможность отыграется, но вам ни в коем случае нельзя об этом долго думать. Вам нельзя откладывать, да, этот момент. Потому что потом, когда другие узнают, там будет толпа, там будет конкуренция, там уже какое-то месиво начнется. Поэтому поскорее действуйте и, пожалуйста, спешите. Вот вам какой-то добрый человек об этом скажет. Тут либо через звонок будет, да, информация, либо через личную встречу. Но вот вы узнаете, достоверно узнаете. Дальше, мои хорошие. Вот здесь показан человек, который, ну, буквально из вашего кармана что-то тащит, вытаскивает из вашего кармана. Это может быть воровство, это может быть пользование чем-то, что принадлежит вам. Да? Вот кто-то втихую ваше берет и этим пользуется. Ну, либо подворовывают у вас. Да? Вот здесь вы четко сначала поймете, что происходит, да, вот у меня чего-то не хватает, вот кто-то брал мои вещи, да, кто-то надевал, там, может, выпачкал, либо запах какой-то, да, вот сразу вы думаете: так, надо разбираться, а потом буквально проследить. Вот мне идет, что вы будете как-то следить, либо засаду устроите, и вы за руку схватите того, кто ворует, либо того, кто ваши вещи берет без спросу. Вот тут четко показано, что ни в коем случае этого человека жалеть не надо, потому что этот человек отдает себе отчет в том, что делает. И здесь какой-то даже расчет мне идет, да, человек там просчитал, что вы добрая, либо вы добрый, что вы не будете там заявлять, что вы в полицию не обратитесь, что вы постараетесь это дело замять, вдруг узнаете, а может вообще никогда не узнаете. Да? Там человек все просчитал и продумал. Вот. И такое прощать ни в коем случае нельзя. Почему? Потому что человек может обнаглеть, и потом уже, знаете, будет очень сложно что-то доказать, и как бы все даже как против вас может обернуться. Да, вот как за руку схватите вора, либо того, кто без спроса берет и пользует ваши вещи. Да, не обязательно там одежда, может что-то другое, но вот кто-то берет, в карман вам залазит. Прямое воровство показано. И еще, мои хорошие, вот показывают мне семейную пару, там, где женщина мужчину вот как-то по голове бьет. Ну, может быть, это просто так показали, может, просто его поругаете, мозг ему пару раз вынесете и внесете. Знаете, за что? За деньги. То ли вы поймете, что ваш благоверный где-то вот заныкал деньги, да, откладывает себе там на хотелки, либо на черный день, на что-то он себе там экономит, откладывает, а вам, значит, рассказывают, что ему не платят, премию не дают, что он там бедненький, еле-еле там, да, на бутербродик, либо на булочку себе там копеечку еле-еле в кармане находит, да, какие-то такие вот вещи. Либо вас заставляет экономить по-черному, он говорит, что денег нет, а сам, значит, там себе откладывает. Ну, а кто-то из вас узнает, что он, ну, вот на свое удовольствие тратит. Допустим, мужчина может играть в компьютерные игры и покупать, ну, вот в компьютерных играх, да, там они там всякие апгрейды покупают, какие-то артефакты покупают. Либо мужчина там с друзьями периодически себе пикники устраивает, да, какие-то вот релаксы проводят. Да. Может быть, мужчина, допустим, кому-то в долг дает, да, и вам об этом не говорит. Он вообще вам про эти деньги не говорил. И тут вы узнаете, тут вы понимаете, и, конечно же, вы ему это не простите. Конечно же, вы его там
приведете в чувство, расскажете, как правильно жить в семье, его обязанности, что он может, чего он не должен. Да, вот я вижу, что он прям бедный, он голову так ручками закрыл, да, ему так страшно, и он думает: Господи, какой я неаккуратный, либо какой я глупый, да. Ах, бес меня попутал, да, от этой женщины что-то прятать и скрывать. Вы знаете, прям такую взбучку ему дадите, что он потом будет ходить и долго помнить, да, долго будет ему там мозг болеть, ну, либо шишки, которые вы ему наставите. Да, денежку припрятывал. Ну, прям, да, негоже, неправильно так себя вести. Так, еще про себя что-то узнаете. Про себя тут либо личная какая-то информация, допустим, род, семья, родовая принадлежность, родовые какие-то таланты, способности. А у кого-то еще отыграться может, что вы узнаете, что вы способны, не знаю, предвидеть, предсказать, лечить способны, да, вот что-то такое, вот то, о чем никогда не думали, либо то, что раньше даже как-то и в голову не приходило, да, не пробовали, от вас, может, скрывали это, да, либо наоборот вас пытались убедить, что нет, ничего такого там нет, да, обычные люди. И еще знаете, какая информация для кого-то пришла? Ну, это кто-то вот один, что у вас, возможно, есть какие-то родственники, о существовании которых вы не знали, либо это было табу обсуждать в вашей семье этих родственников. Может быть, это, допустим, там братья, сестры ваши, либо ваших родителей, либо у кого-то могут отыграться еще моменты родственников, которые там считались позором семьи, например, да, какие-нибудь дядюшки, тетушки, кто-то вот. И вы узнаете про этих людей. Для вас много открытий идет, много открытий. И знаете, вот я вижу, что вы все-таки этой информацией порадуетесь. Она вас не огорчит, даже если это как-то связано с запретными этими связями, да, все равно вы порадуетесь. Порадуетесь, что есть люди, дополнительные родственники, вам прям захочется с ними там пообщаться, узнать, кто они такие, как живут, и вообще как сложилось у них там все. А кто узнает про себя, про свой род, то вам обязательно захочется и попробовать, и продолжать, да, продолжать как наследие рода нести. Ну и опять же объяснение какое-то придет, объяснение, почему вы всегда чувствовали себя немножко не от мира сего, почему вам снились такие сны, почему вы, вот что-то там в детстве, да, либо там в юношестве что-то у вас происходило, да, откроются объяснения. Информация, которая вами будет получена, она прям достоверная, она четкая, она верная. Может быть, не в полном объеме, но тем не менее. То есть, если вы захотите в мелочах, в подробностях узнать, вы уже знаете, в каком направлении двигаться, и вы все узнаете. Докопайтесь до правды. Да, так мне идет. Дальше. Вот вижу, что вы что-то делаете, двигаете, моете, как уборка какая-то, как генеральная уборка. В момент проведения генеральной уборки вы можете найти что-то, что немножко вас напугает. Какая-то смотка, скрутка, может быть, даже какая-то земля, может, какие-то перья, там, не знаю, кости, волосы, иголки связанные. В общем, что-то вы можете найти, что вас реально немножко напугает. Но я вам так скажу, это не порча. Это не порча. И мне больше идет на защиту, да, защиту дома. Может быть, вы как арендуете квартиру, да, и предыдущие жильцы, либо хозяева дома, да, вот это сделали. А может быть, это и ваша квартира, но тогда какой-то доброжелатель, назовем это так, не больше похоже на каких-то ваших родственников, которые вас любят и за вас переживают, могли вот подкинуть якобы такую защиту. Ничего плохого в этом нет, но эта защита, она не работает, вот, чтобы вы для себя понимали. То есть предмет либо вещь абсолютно безопасна, не несет в себе никакого ни значения, ни силы, просто можете выкинуть. Да? Не думайте, что это порча. Это не порча. Это было сделано именно на защиту, мне идет.
защиту. Выглядит страшненько, потому что давно делали, но вот идет на защиту. Вот как-то так. Что-то будете отодвигать, двигать, передвигать, мыть и найдете. Не пугайтесь, не порчь. Это не порчь, 100% нет. Так, еще. Откуда-то издалека от женщины с мужчиной, нет, не от них, а о них, да, вот о них придет информация. Информация, ну, такая, знаете, поднимет вам настроение. И я вижу, что вы будете довольны. Мужчина и женщина живут на ножах спят, с ножами против друг друга идут. Там у них просто какая-то бойня, да, 24/7 у них бойня происходит. Эти люди либо причастны к вашему горю, ну, допустим, да, там изменщик муж, и какая-то вот подруга, ну, бывшая подруга, да, которая вот и предала, и обманула, и семью разбила, либо отношения разбила. А у кого-то может отыграться, что эти двое, да, они пара, они муж с женой, но они причастны к каким-то вашим бедам. То есть там не любовная история, а вот история какой-то подставы, предательства, вреда, которое могли они причинить вам. В общем, вы знаете, что там максимально все плохо. И ничего хорошего не ждет эту пару. И вообще похоже, что они там скоро друг друга добьют. Вот. Вы будете довольны. Вам об этом расскажет женщина. Женщина, которой вы доверяете. И женщина, которая, ну вот, возможно, она откуда-то там приехала, либо у нее какие-то родственники живут там, где эта парочка живет. И вот она как бы там с подробностями знает. Да? Подробности, что там происходит, как происходит, кто кого, в какое место, по каким там часам и дням. Да? Ну, как бы плохо, да? Там все плохо. И вы скажете, ну вот она справедливость, а теперь я верю, а теперь я как бы получаю эту сатисфакцию. Вот и все, вот как-то так мне идет. Дальше. Какой-то момент веселья, праздника. Вот тут у вас шок. Честно скажу, у вас такой шок, и ну, максимально как-то вам, знаете, вот как жар в лицо идет. Мужчина к вам то ли подсядет, то ли вас там потанцевать пригласит, то ли начнет за вами как-то ухаживать, да. И этот мужчина, вы его знаете, вы его хорошо знаете, либо давно знаете. Этот мужчина, он не свободен, но этот мужчина вам признается, что он уже давно в вас влюблен. Вот. И вы прям ахнете, для вас это прям такой шок. Вы не знаете, как на это реагировать. Очень похоже, что это муж подруги, либо муж родственницы, да, женщины-родственницы. В принципе, он к вам всегда был добрым, да. И вы просто его считали хорошим мужиком. И думали, какой хороший мужчина. Такой добрый, да, такой учтивый, заботливый, а тут вот такая вот история. И этот мужчина, ну, буквально вам то ли предлагает встретиться, то ли, ну, ждет там, что вы ответите, да, типа, а ты как, что ты ко мне чувствуешь, там, туда-сюда. И у вас жар в лице, то есть прильет кровь к лицу, и вам прям воздуха не хватает, вы не понимаете, что вам нужно сделать. И тут такой конфуз, да. И вот чего-чего, а то, что он в вас влюблен, вы себе представить не могли. Вот. Особенно если это близкая родственница, ну, либо если это близкая подруга, то прям максимально неудобно. И вот мысли такие, ну я же ничего не делала, да, я же никак ему там никаких ни знаков, ни сигналов не подавала. И тут на тебе вот приключилось. Еще такая мысль, вот зачем, да, зачем мужчина это все мне рассказал? Ну молчал бы себе. А теперь как вам с ним общаться, как вам теперь с ним взаимодействовать? Ну вот узнаете, да, кажется, что у вас вот тайный этот поклонник, да, тайный влюбленный персонаж, который давно вас любит, но молчал. Может, он немножко выпьет, да, может, он много выпьет. И у него прям буквально вот язык развязывается. И вам еще будет страшно, чтобы никто не услышал, да, не узнал, и чтобы вот не было проблем. Такой неудобненький немножко момент. Дальше, мои хорошие. С соседкой, скорее всего, будете обсуждать. Не знаю, то ли что-то дорожает, либо уже подорожало. И вот, может, вы не знали, либо не в курсе были. И вот соседка вам, скорее всего, ну, либо сосед, да, об этом говорит. И вы думаете, господи, ну куда еще этим ценам расти? И так все очень дорого, и так уже там ни на что не хватает.
у вас такой прям разговорчик случится, а потом ваш сосед либо соседка вам расскажет про какую-то схему, либо про какой-то вариант, как можно, например, там, сократить расходы, допустим, податься на какие-то льготы, либо что-то там дома поставить, установить, что помогает, например, там, экономить, да, вот как жизненная какая-то ситуация, вот как люди выкручиваются, да, как люди сокращают свои расходы. Может быть, вам даже, вот если это, например, про продукты, про цены на продукты, могут посоветовать какой-то очень хороший магазин, да, какую-то хорошую торговую точку, где можно, например, там, ну, намного дешевле покупать. То есть информация будет максимально полезной, такой житейской и помогающей, да, помогающей сэкономить деньги, помогающей улучшить даже в какой-то степени уровень жизни, да, не вот так, что там сидеть и экономить на всем, а именно вот что-то предпринять для того, чтобы было легче эти все траты покрывать, легче, лучше питаться, да, но меньше тратить на питание. Вы прям будете готовы расцеловать эту соседку либо соседа, да, вот за то, что человек, ну, разбирается и еще и делится информацией. Ведь очень многие люди знают и молчат. Вот есть такие молчуны, непонятно по какой причине, но да, бывает такое. Дальше, мои хорошие. Ну, вот показывают мне взрослую женщину, такую возрастную. Это особенно касается мам, да, мамы с детьми, да и папы тоже, да. Вы узнаете, что женщина против вас настраивает вашего ребенка. Ну, либо тут свекровь, да, либо, может, там бабушка вашего мужа, либо это теща, да, либо бабушка вашей жены. Какие-то такие плохие вещи говорят про вас, ну и буквально ребенка против вас настраивают. Это прям, знаете, вот у вас прям кулаки сжимаются, и вот хочется этой женщине прям промеж глаз дать, да, ну вот ребенок, особенно если маленький, да зачем маленькому ребенку такое говорить? Окей, у тебя проблемы со мной, да, зачем ты ребенка травмируешь и ребенку рассказываешь на его маму либо папу какие-то плохие вещи? Вот очень такая острая ситуация, и если ничего не предпринимать, понимаете, страдать будет ваш ребенок, потому что, ну, ребенок любит своих родителей, и когда ребенку буквально вот на мозги капают, что мама плохая, либо папа плохой, там рассказывают какие-то, ну, ужасные вещи, там придуманные, либо высосанные из пальца, но это прям, ну, травма для ребенка, для неокрепшей психики. Тут прям нужно действовать очень жестко и очень быстро. Нельзя это спускать, пожалеть своего ребенка, да и вообще это бред какой-то. И я вам так скажу, что это происходит уже определенное время. Возможно, это началось, как только ваш ребенок там более-менее стал понимать, уже начали внушать, что мама плохая, либо папа плохой. Ну, оградить, первое-наперво это оградить от той женщины, чтобы вообще не видел вашего ребенка. Ну и второй момент, как-то вопрос поставить ребром. Ну, вплоть до того, что, не знаю, там через суд как-то запретить общаться. Но это как-то ужасно, я бы даже сказала, отвратительно. И, опять же, опасно для вашего ребенка, для неокрепшей психики. Кстати, у кого-то еще может отыграться, что ваш ребенок уже взрослый и, допустим, живет своей семьей, и женщина, которая настраивает против вас, это со стороны, допустим, партнера вашего ребенка, может быть, да, что вот говорят, а вот твоя мама, она такая всякая, там не помогает, там чего-то не делает, да, либо там твой отец такой-сякой. Ну, ужасно. Для взрослых это тоже плохо, потому что, как вы понимаете, вашего взрослого ребенка заставляют стыдиться вас, да, что вот вы там что-то не сделали, что-то не купили, на что-то денег не потратили, там, не знаю, с внуками не помогаете, да, какие-то такие отвратительные вещи. Тоже влияет и на нервную систему, да на все влияет. Надо как-то это пресекать, и нужно обязательно с этим бороться. Ну и, конечно же, говорить со своими детьми, говорить максимально доступно и, ну, без нервов, да. Не надо на ту сторону гнать волну, все равно как бы там ничего уже не поможет. Просто объяснять, что если человек адекватный, он никогда такой гадостью заниматься не будет. А если у человека, ну, реально в голове 3 извилины, и то 2 застыли, не работают, ну, как бы это беда, да. Как-то так нужно объяснить. Но вам точно это не понравится. У вас прям шок от этой информации.
Дальше, мои хорошие. А вот здесь показана девушка. У девушки встреча будет с мужчиной. Смотрите, это может быть свидание, да? Вот мужчина симпатично приглашает вас на свидание, вы идете на свидание. А у кого-то из девушек встреча с бывшим может проиграться, с бывшим парнем, с бывшим партнером. Что вас очень сильно удивит, вы узнаете, что этот мужчина, либо ваш бывший, ну прям в курсе всех ваших событий, да, вот прям все про вас знает. И вы скажете: ничего себе, ну откуда эта информация? Я ведь ничего про себя не говорила, там, в социальных сетях ничего такого не постила, не писала. Ну и человек не сможет вам объяснить, откуда такая информация. А я вам скажу, откуда. Либо человек очень кропотливо собирает о вас информацию, и в вашем как кругу, ближайшем кругу есть человек, который вот, ну, буквально сливает вашему бывшему все про вас. А если это новый мужчина, то прям готовился. Готовился, все про вас узнавал, всех расспрашивал, там, что вы любите, предпочитаете, что вам не нравится, что нравится, да, вот прям по крупицам собирал информацию. Если это новый мужчина, то прям честь и хвала этому человеку, прям подготовился, да, отличник. Если это ваш бывший, но он вас точно не отпустил, и у него нет намерения вас терять. Это вы для себя должны знать. Он может вам говорить что угодно, но человек, который настолько четко информацию собирает, да, и интересуется вашей жизнью, точно не хочет вас отпускать и просто себе не может этого позволить. Ну, так оно и есть, да, это прям факт. Если мне человек не интересен, я не буду интересоваться, что там у него в жизни, кого-то опрашивать, кого-то просить следить. А если человек мне важен и интересен, конечно, я буду этим заниматься. Да? Вот именно так думайте. Если новый, то действительно прям любит вас и готовился. А если это бывший, то не собирается вас отпускать и имеет четкое намерение вернуть, либо он верит, что все еще вернется. Как-то так, да. Еще, мои хорошие, вы увидите людей в какой-то неоднозначной обстановке. То есть люди могут там, не знаю, обняться, как-то вот там за руку держаться. И эти люди, они знакомы вам, да? Тут вас просят не делать скоропалительных выводов. Может быть, люди и не афишируют свое знакомство, либо свою связь не афишируют, но там ничего криминального нет. Там есть какое-то другое объяснение, и это объяснение пока вам не откроется. Но если подойти и спросить, то люди могут признаться. Вот кого-то вы увидите, что люди там в обнимку, да, либо за ручку, и вы подумаете, что, ну, типа любовники, да. Но на самом деле нет. Нет, там что-то другое. С любовными делами точно не связанное. Увидели, никому про это не говорите, а лучше потом подойдите к одному либо к другому и расспросите. Человек вам расскажет, и, скорее всего, еще попросит никому не говорить. Да, вы будете хранителем чужой тайны. И еще, мои хорошие, я вижу, что здесь будет попытка вовлечь в вас, ну, либо людей, как вы, в какое-то сопротивление, либо в какой-то клуб по интересам, чтобы за что-то бороться, что-то отстаивать. Ну, идея хорошая, но люди, которые вот собираются в это общество, они не борцы, они не воины. Они обычные люди, да, люди, которые очень быстро могут отказаться от своих убеждений или испугаться, да, ответственности и просто разбежаться, либо на друг друга перекидывать вину. Вам не следует вступать в такие организации и вообще не следует с такими людьми общаться. Продадут буквально вот недорого, сразу же, да, за соседним углом продадут. Я понимаю, что вы честный человек, вы открытый, вам могут эти идеи понравиться, но, понимаете, не с этими людьми. Вот как будто бы вас куда-то зовут и приглашают. Оно того не стоит, потому что может настать какая-то ответственность, ну, либо на вас вот все и свесят, да, что это именно вы все организовали, а вы как бы ни сном, ни духом, да. Вот какой такой еще момент показали. И бойтесь провокаторов. Могут быть провокаторы, которые провоцируют, там, типа, а что ты думаешь, а что ты считаешь, как ты видишь, да. А потом уже эти провокаторы пойдут и на вас донос отнесут. Тоже не надо этого делать, да. Специально могут подходить и специально вас расспрашивать. Вот, имейте это в виду.
Потом вы только лишь узнаете, что эти люди были провокаторами, ну, либо стукачами. Вот, лучше не надо. Не лезьте никуда, ни в политику, ни в экономику, ни в какие-то эти там, как профсоюзы или как они называются, да, опросы всякие, там, опрос населения, сбор мнения. Вот вообще даже не общайтесь. Оно того не стоит. Это все плохо. Выглядит плохо и пахнет плохо. И плохим может для вас закончиться, даже если вы ничего такого на уме не имели. Вот такое предупреждение вам вышло. Так, мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.